Надеяться на нормального моториста все равно, что верить, что китайский масляный фильтр за 300 рублей оригинал. Капиталка от 120 до 160 тысяч, насколько из этого на настоящие запчасти, а сколько на вроде подходит. А когда мотор застучит через месяц, проблема, как водится, твоя. А новый китайский двигатель от 105 до 270 тысяч, и он уже собран, проверен и готов ехать. Без расточки, без авось пронесет, без я так 100 раз сделал, всегда нормально. Хороший мастер, как единорог, все слышали, но никто не знает, где поймать. А мотор из Китая реальный и работает, пока ты спишь спокойно.